Наша работа должна заключаться в том, чтобы мы последовательно доносили до людей, кто действительно говорит правду, и кто действительно заботится о людях, а кто заботится о своем собственном кармане. Думаю, что мы вместе сможем донести до людей нашу идеологию, нашу политику, наши ценности, которые мы отстаиваем. Я думаю, что не за горами. Ми все-таки перейдемо в нормальну чоловічку життя. Нове я нічого не відкрив. Всі все об этом мечтаем. Ми всі об этом мечтаем. Осталось тільки дійти до цієї цілі. Щиро радий. Ради за населення, за громадян Южного, що у нас відкрилася така прекрасна. Офіс батьківщини щиро радий за вас, як керівника, що ви стільки людей прийшло. Я знаю, що дуже багато зараз населення підтягнулося про українське, за Україну, про європейське. Знаєте, наше направлення це, це європейські стандарти, як сказав Сергій Робертович. Тому хочу вас поздоровити. Ну, а так, як сьогодні такі святкові дні, бо Великодня до провідної неділі кажуть, що брата небесні відкриті, і ми в ці дні відкриваємо це. Я думаю, що у вас навіть Бог поблагословить, і у нас все буде добре, і у вас піде робота добре. І вам успіху і гарних результатів на виборах. Батьківщина – батьківщина одна, об'єднана. Да, Тому незалежно від того, де люди живуть. Они могут прийти в любой офис партии Батькивщина, где, что в областной, что в Коминтерном, что к нам, южным, и им окажут и помощь, и поддержку, и если нужно, мы защитим. В связи с тем, что у нас стоит очень много задач, мы эту громадскую примальную расширяем. И здесь будет еще волонтерский центр, и центр оказания помощи из зоны Ато, из переселенцев. Второе направление Громадской приемной партии Батьевщина ⁇ это оказание помощи гражданам в начислении субсидий, оказание бесплатной помощи. Третье направление нашей деятельности ⁇ это оказание реальной помощи. По линии депутатского корпуса. Я как депутат областного совета тоже буду принимать граждан и пытаться решать решать вопросы. Время диктует нам свои, скажем так, условия. Нам нужно расширяться, нам нужно помогать нашим людям, переселенцам, бойцам в то Поэтому есть была необходимость расшириться. Поэтому четыре работника ОПЗ были приняты в партию Батькивщина и скажем так, совместными усилиями, вот было принято решение о переводе офиса в более просторное помещение.